привет. Сегодня Донецкая областная общественная организация «Спортивный клуб «Ракетка и Валан» начала свою работу в Краматорске. У нашего клуба уже есть инвентарь для игры, который мы заслуживаем, работая своей в Донецке. Валаны, и можем пока бесплатно проводить тренировки на центральной площади Краматорска по новой игре, которая называется «Кроссминтон» с 1 января 19... 2016 года. До она называлась «Скоростной бадминтон». С таким названием многим известно. Это, так как этот вид спорта скоростной, также быстро, он быстрый э, трижды, быстрый в обучении игре, быстрый в игре в самой и во владении навыками до турнирного уровня. Поэтому сегодня наша тренировка проходит в соревновательном процессе, это значит будут определенные победители. А так как тренировка, то без призов. Таких тренировки мы хотим провести четыре, на которых по четыре победителя выйдут в финальный турнир города Краматорска. Первый турнир проводился несколько лет назад э, в Титме. Но развитие этого вид спорта пока не получил Краматорск. Мы будем регулярно по средам в 15 часов сбор в, в Вильной Хате. И в воскресенье в 12 проводить такие мини-турниры для выявления сильных игроков и желающих играть. Вот все на сегодня.